Романтика в форме. Нет света. нас выключил його в 6. І до сих пор немает. Вымкнули. В 6. і вже 10. Малыть включить в 9. Чув 10. До сих пор немает. И в обстановка романтична. Зараз щось візьмемо поїсти. Вже з хлопцем другий день робимо. Вчора ми робили піцу таку з лавашу на сковороді, бо не було світла, а сьогодні зробили в духовці. Один слой лаваш, змазуємо кетчупом, потім викладаємо сир зверху, другий слой лавашу. І вже на другий слой тут у нас ковбаска, сирок, також і кетчуп. І виходить дуже смачно, швидко, просто на тонкому лавашу. Классно, зараз чайком у нас будут таких сніданок. До мене, быстро. А они? Тото, до мене. Вот Иди до мене. Грязнунки такие. Ты смотри, он вообще не лезет. Тото. Тото нельзя. Мисс к нам. Девочка, у нас здесь то есть утка. Она привлекает нас внимание. Да, да, да. Такая холодная. Да, туда-сюда. Вечериночка. До речи. мимоза, очень смачные пиццы, Ости а э, сыр на це с чем? С грушей, да, потом с и вяленой вишней, еще с лососем и сыром кремом. Для меня, как для аллергика, это просто ужас. Но мне все летит в нос, этот снег. У меня такая аллергия, что ты капец. Я вот так иду и все посмотрите, летает. Я сейчас бегу к врачу, к Лору. Мы записались вместе с мамой. Он отправит нам на посылку. сходили с мамой. Мне промыли ухо, достали ушную пробку, потому что у меня закладывали ухо. Несколько дней плохо слышала. Ну, а теперь все ок. И маме заодно тоже посмотрела все. Потому что у нее какой-то кашель уже три месяца сухой. Короче, ей надо будет повторно еще прийти. А у меня все ок. Сьогодні з дівчатками виїжджаємо в загородний комплекс в Уліс. Там просто такі будиночки дуже прикольні. Ми замовили собі Афрейм, це такий типу, трикутник. Я в таких ще не була, дуже цікаво буде там побувати. І у нас просто така вечірінка буде з дівчатками, з нашими собачками. У нас в усіх трьох мальтезки, з собою купили ви на фруктики поїсти. Зараз ще замовимо піцу в домі. Нас заїдемо, заберемо. Коротше, і через годинку вже виїжджаємо, а мені треба зараз швидко-швидко зібратися, бо я взагалі ще не готова. Ні сумка не зібрана, ні лужка, не вигуляний. Оце тільки йду додому після лікаря. Брала. Їдемо далі. Любименька. Дякую. Треба закупитися в супермаркеті. Тут взяли шинки, ікри, багет і всяке таке. Зараз вибираємо сири і вже будемо виїжджати. Скупили з дівчонками всяка гадості. так? Я снимаю. А вынесите, сейчас. сейчас возьму. Он наш домик классный. Все детки хотят зайти, я тоже. Такой домик классный. Посмотрите, В лесу. Маша, открывай, будем делать рум тур. рум тур не упади только. Да, вообще. Поза какого. Делаем руль-тур. Там на втором этаже какая-то спаренька. Тут что. О, и ванна такая большая, просторная. Я тоже. Блин, так пахнет вообще деревом. Мне Ой, сколько тут смаколоков. Всякие он эти. Смотрите, просто прелесть. И шоколадки тебе, и все, что хочешь. Тут э, Маска говорила по QR-коду как-то. Оплачиваешь, можно все это брать. Вау, все, есть приборы, чаи, кофе. Класс. Блин. Стой. Лоу, стоп. Высота. Тут можно вечером будет кострик сделать, посидеть. Лушка, пошли. Лу. Лу. Пошли. Залазь. Бегом. Заходи. Пошли домой. Пошли. А, это тут... А тут одна, и там вторая, типа? Да, но я буду на диване, можно. Вот тут такая спальня. Вот ещ вторая спальника. Такая більша. Високоском тут. Саме головне на базі. <реш> дуже тут, звісно, прикольно. мне дуже подобається. Я тут в первый раз. Называется Улис. У них є різні будиночки И на більш семьи, там на 2-5 на спа. Ну, короче, там можно выбрать на сайте. Раз чи 6500 на трьох е, в будний день. Взагалі дуже прикольно. така ванна тут душова. Все, как мое быть. Очень прикольно. Собачек обрабатываем от клещей. Вот так, такими спреями. Эти два уже готовы. Лу! Фу! Красота. Вечерком что-то тут. Какой-то костик. Не <свят> <мат. свят> <свят> Вперед, бежи, бежи, бежи. Хм. <свят> Тот, не вытирайся. Ммм. <свят> Плохо. Сейчас будет что-то типа обеда. Маша уже подготовила нам летик, винишка. Вот и столик. У нас обед. Это самый вкусный плов в мире. Всё, давайте, номер два, <см <Gerilim> два давай. Смоколыки. Десерт. Блин, ну, тут такое воссоединение с природой просто. Ну, <звы> <мышлен> <турый> а Какая тут просто краса. Так, а ты споки. А что это? Просто співають пошки. І ложка почки гавкає. Там позаду ще є різні будиночки. Тут ми ввечері зробимо собі кострик. Там є маршмелов, в подарунок нам поклали, і також можна там в міні-барі взяти. І ми розпалимо, будемо жарити зефірки. Просто це ліс, ці сосни, кайф. І сібаки са мною, дьоне. Тихонько. Я да. О, девчонки, вы такие розовые. На стиле. Очень легкое. Просто вы обалдеете. Сейчас Давай, показывай. Отгадываем. Маша, сейчас погоди. Маша, усядется сейчас девчонка, красотка. О. А. Это не буква. Статуя? А что? хал какой-то. Большой. Очень большой. Монстр. Быстро, э а -а -а. конечно. Очки. Все? Все. Очки. Ладно. Я с не успела ничего понять. Сейчас только просто в ситуации сразу не говорили слова. Храп, спать. Я Так и что, все? Ситуацию смотрим. ситуацию. Ситуацию смотрим. Рассвет? Утро, рассвет, морнинг. Гутен морнинг. Проснулась. Так классно. Штор раздвинула. Штор, с... Шторы раздвинула. Шторы. Солнце. Одна. А, два Одна. С... Штора. слова. Два? Штор. Два слова. Шторы, да. Штор. Птица. <свечес> Петух. Маленький Курица. птенчик. Птенец. Да. Птенец. Обручальное <свечес> кольцо. Кольцо. <свечес> Диамант, камень, угу. камень, один. У -у. Первое слово У -у. каменное что-то. Второе слово камень. Хорошо. Драгоценный. Нереальный. Он... Восторг, вау. Э, дорогой, дорогой камень. Дорогой, дорогостоящий, драгоценный. Оружием. Дорог. <сум> <laughs> <сум> Деньги. Э, По-украински, как деньги? Э, э, mm. Коштовный камень. <связь> Молодец. К. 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 Комод. Комод. К. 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 О. Колесо. Косы. Р. Кор. Кор. Коридор. Коробка. коробок карта <laughs> Мас, а ты я буду держать? Ну, ты будешь э, или тебе делать две? Мне две. Хорошо. Сейчас будем мечтать, делать из бала. Девочки, классно. Если бы еще моя собака не гавкала, а вообще. Лоу, ты не звуки природы. А как же нам подвинуться сюда, блин? Как же нам зайти, это все? Ой, совская мне сидит. Узко. Она так пожарится? Прям в костр... Я просто видела, что их жарят прям-прям в костре, типа. И вот так по 2 секунды раз-раз они вот так корочкой как-то берутся и типа внутри плавятся, и все, и готово. Стой тут, утлу. Мне моя собака не дает что сделать. Ну-ка. Класс. Я так хотела пожарить чуть Прикольно. Главное руки не спалить. Вылезешь, ты в костер сейчас упадешь. Не понимаешь этого? А шашлыках кто-то ходил. Кстати, хлопчики спрашивали, что там шашлык будет. Приезжал в узку за. давай. Ну, Луска будет вкусный заваренный, я думаю. На я думаю, осень хаосовый. Осень, да, такие бедушки, там такие беды, там такие лапки. они вздуваются уже. О, может, <сос> вот эту песню? Так тоже хорошо. Ой, тоже Все получается. эти хорошие. еще вот <связывается> <связывается> Саша, она горит! Дуй! <связывается> Куда она сгорит? Ничего. Есть. Кушать? Как? <связывается> вот так. Она сгорает.

Здати цю точку, ну подивіться просто на нього. Такий розсипчастий, такий смачний. Зараз поїмо. У нас е, вечерінка продовжується в будиночку. Дівчонки вже всі по шафе. А я взагалі мені показує пасочечка. Ложечка, Катя говорить, мені ложечку, будь ласка. А, ложечка нормальна. А, Вообще <свес> объемный. Добрый рано. Спалось дуже добре. Но трошки повалю голова. Бо вчера трошки вино выпило больше, чем треба. <свес> а взагалі тут дуже прикольно. Така тиша. Опа, что у нас там за вікно. Ось така краса ліс. Класно. Я спала тут на другому поверсі. В спальні. Вчора, до речі, тут вимкнули також світло, бо зараз у нас відключення по Україні. І десь в 12-й вимкнули десь о 6-й ранку, бо в мене тут загорівся і світ, і почав працювати кондиціонер. Я проснулася від цього. Так бы я сейчас, конечно, спала. А вже уже будем просынаться. Девчатка уже все повставали. У нас уже 8 ранку. Ой, какие у меня котелки. Капец. Будем что-то чаек, туда-сюда, бо в 11 уже треба выезжать из Пластик. <свист> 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 Холодно с утра. Нормально. Нормальный багетик получился из клубнички. Короче, уже уезжаем. Так не От хочется мне, уезжать. Не делала, это... От клещей не посмотрел. Все, пока. Домик. Было очень классно тут. Капец, попал!